смотрите информационную программу «Вести зима» на Сосногорск. В студии Мария Ледовских. Здравствуйте. Глава района совершил рабочий визит в Нижние деревни. На встречах с жителями Винлы и Порошска он обсудил вопросы сотовой связи, содержания зимника и развития сельского хозяйства. Жители Винлы посетовали, что зимник содержится не так хорошо, как хотелось бы, но здесь все зависит от подрядчика. Если жителей не устраивает качество работ, об этом нужно сообщать. Еще один немаловажный вопрос – сотовая связь. По словам Виктории Гоголевой, то оборудование, которое используется сейчас, единственное решение. Улучшить или как-то заменить его в данный момент нет возможности. Из положительного момента управление ЖКХ планирует приобретение в этом году мобильного светового оборудования для приема вертолета санавиации. Лучше, если медику позвонили, что к вам приедет санавиация, у вас есть время, пока санавиация долетит с Ухты до Винлы. Соответственно, к этому времени задача выставить их по определенному периоду. То есть, повторюсь, они продаются в таком чемодане. Все, то есть, в принципе, эта работа уже отлажена в таких же отдаленных сельских населенных пунктах, как Винла. В свою очередь, глава района поднял тему развития сельского хозяйства в деревнях. Восстановить то, что было утрачено, сейчас тяжело, но государство всегда придет на помощь. Инструментов и программ для подъема сельского хозяйства, да и в целом улучшения жизни на селе достаточно. Главное – желание. Любое начинание, направленное на развитие, покажет заинтересованность со стороны местных жителей, а это может открыть новые перспективы и начать диалог уже на более высоком федеральном уровне. Также в этот день с праздничной программой «Я себя не мыслю без России» деревни Винла и Порошск посетил ансамбль коми-песни «Зиль-зёль». Я себя не мыслю без России, без ее берез и тополей, без ее невыплаканной сини, без ее заснеженных полей. Ансамбль исполнил песни как на русском, так и на коми-языке о России, о малой родине. Концерт получился достаточно камерным и душевным. Владимир Уйба рассказал о развитии малого и среднего предпринимательства в Республике Коми. За 2023 год в регионе создано чуть менее 4000 малых и средних предприятий. В целом по республике действует 25 тысяч малых и средних предпринимателей. Заметно выросло число индивидуальных предпринимателей – почти на 5%. Теперь их более 17 тысяч человек. Малый и средний бизнес обеспечивают занятостью 100 тысяч человек, а это 30% от всего занятого населения региона. Предприниматели приносят в республиканский бюджет в год не менее 2 миллиардов 600 миллионов рублей налогов. И их оборот составляет около 17% от общего оборота в Республике Коми. Глава региона отметил, что немаловажное значение в развитии малого и среднего предпринимательства имеет поддержка правительства Республики Коми, в том числе в рамках национального проекта «Малое и среднее предпринимательство», который реализуется по поручению президента России Владимира Путина. На прошлой неделе стартовал Всемирный фестиваль молодежи. 20 тысяч участников из 188 стран мира собрались в Сочи на федеральной территории Сириус. Это российские и иностранные молодые лидеры в сфере бизнеса, медиа, международного сотрудничества, культуры, науки, образования, волонтерства, благотворительности, спорта и других сфер общественной жизни. Фестиваль молодежи – самое масштабное молодежное событие в мире. От Республики Коми в качестве участников отправилось 36 человек, в их числе и жительница Сосногорска Валерия Гужевникова. Также из Коми на фестиваль отправилось 25 волонтеров. На минувшей неделе прошел фестиваль «Редвушпас», что переводится с коми языка как «родовой знак». Мероприятие стало уже традиционным. Оно проводится больше 10 лет. Его участники – школьники со своими родными, и все они – представители коми народа. С каждым годом фестиваль «Редвушпас» собирает все больше семей, а география уже второй год вышла за пределы муниципалитета. Глава района Ильдар Махмутов обратился к участникам со словами благодарности за сохранение семейных ценностей и традиций. Это очень актуально, особенно в этом году, потому что этот год объявлен нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным годом семьи.
И очень здорово, что вы сохраняете эти наработанные, можно сказать, веками семейные традиции, ежегодно встречаетесь, отмечаете, и этот круг расширяется. В этот раз в конкурсе приняли участие семьи из Сосногорского района, Ухты и Ижемского района. Этого мероприятия мы ждем каждый год, потому что на сегодняшний день был муниципалитет только Сосногорск, а сегодня открыли двери для ряда муниципалитетов. И, в общем, мы расширились, и так приятно, что будут участвовать и другие из других районов семьи. Год семьи. Семья Рочевых из Усть-Ухты принимает участие в родовом знаке в 4-й раз. На оценку жюри Рочевы приготовили шаньги и юмористическую сценку в стихах на коми-языке. Нам очень нравится, во-первых, атмосфера, во-вторых, это тренировка произношения слов коми-языка, да и детям нравится. Они хорошо изучают коми-язык, и у них хорошие оценки по коми. Вот рядом сидит учительница коми-языка у нас, она прямо специалист полнейший, и дети начинают интересоваться. Она так умеет дать предмет, что дети вообще довольны. А вот Алина Шахова с семьей на фестиваль пришли впервые. О конкурсе узнали от своего учителя по коми-языку и решили принять участие. Мы расскажем о своей семье. Мы приготовили рачи, коми-блюда и приготовили частушки. Ученик кадетской школы Иван Крепский сам родом не из Коми. Однако в фестивале вместе с семьей они представляют своих коренных коми-родственников. Это какое-то разнообразие, пробуем что-то новое, где-то себя узнаем. По итогам фестиваля победителями стали все в различных номинациях. Жюри оценили визитную карточку каждой семьи, а также кулинарные и творческие способности. Самое главное, по словам организаторов, здесь не победа, а дань предкам и сохранение традиций коми-народа и сплоченность семей участников. Мария Ледовских, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Прокуратура Сосногорска напоминает жителям об одной из приоритетных задач государственной политики – противодействии коррупции. Коррупция, простыми словами, это злоупотребление своим должностным положением в целях получения выгоды для себя или третьих лиц. Коррупционные нарушения могут выражаться в дисциплинарных проступках, административных правонарушениях, либо коррупционных преступлениях. Дисциплинарный коррупционный проступок – это действие или бездействие лица, нарушающее законодательство о противодействии коррупции, но которое не обладает признаками административного правонарушения или преступления. Наиболее распространенными дисциплинарными проступками являются неуведомление государственным или муниципальным служащим работодателя, органов прокуратуры, либо правоохранительных органов о случаях обращения каких-либо лиц к нему с целью склонения для совершения коррупционных правонарушений. Также непринятие государственным или муниципальным служащим мер по предотвращению конфликта интересов. В свою очередь, Кодекс об административных правонарушениях Российской Федерации к числу коррупционных правонарушений отнес всего две статьи. Это незаконное вознаграждение, взятка от имени юридического лица, а также привлечение работодателем к трудовой деятельности бывшего государственного или муниципального служащего без уведомления бывшего работодателя этого служащего. Наказание за коррупционные правонарушения предусмотрены в виде административных штрафов. В свою очередь, дела о коррупционных административных правонарушениях возбуждаются только прокурором. Коррупционными преступлениями являются предусмотренные Уголовным кодексом Российской Федерации общественно опасные деяния, непосредственно посягающие на авторитет публичной службы и выражающиеся в незаконном получении должностными лицами каких-либо преимуществ. Как неактивна была бы роль прокуратуры в принятии мер по противодействию коррупции, она не сможет обойтись без помощи граждан. Борьба с коррупцией прежде всего должна выражаться в нежелании граждан участвовать в коррупционных отношениях. Поэтому о фактах коррупции граждане всегда могут обратиться, сообщить в государственные и муниципальные органы, в правоохранительные органы, а также в прокуратуру Российской Федерации. Конец календарной зимы и начало весны отмечены победами сосногорских спортсменов на соревнованиях различного уровня.
Так, Владислав Овчинников, подопечный тренера Сергея Андреева, стал победителем первенства Республики Коми по боксу среди юношей и девушек 13-14 лет. Соревнования проходили с 1 по 3 марта в Усинске. Другой воспитанник Сергея Андреева, Ярослав Третьяков, взял первое место на первенстве Северо-Западного федерального округа по боксу среди спортсменов 15-16 лет и выполнил норматив кандидата в мастера спорта. Подопечный тренера Анастасии Савиной Ярослав Морозов стал бронзовым призером первенства СЗФО по дзюдо среди юниоров до 23 лет, которое проходило 1-2 марта в Сыктывкаре. Хоккейная команда «Парма», воспитанники тренера Владимира Пронина, одержали победу в 3-м туре Кубка Федерации Республики Коми среди команд 2015 года рождения. А баскетбольная команда Сосногорска под руководством Игоря Мишарина заняла 3-е место на республиканском первенстве среди девушек 2012 года рождения и моложе. Поздравляем спортсменов и тренеров с успехом на соревнованиях. В конце выпуска коротко о погоде. В ближайшие 2 дня ожидается заметное похолодание. Ночью столбик термометра опустится до минус 17, днем до минус 10. На этом пока все. До встречи в ближайших выпусках нашей программы. Это наше обычное ивановское утро. Я хочу, чтобы нас было больше. Не дергайся. Я реально хочу, чтобы нас было больше. Это наша чисто смирновская проблема. Ну как тут мимо пройти? Я хочу, чтобы нас было больше. Это мои лучшие вечера. Вечера Покровских. И я хочу, чтобы их было больше. Потому что нет ничего больше, чем счастье. Нацпроект «Демография». Военная служба по контракту. Работа для настоящих мужчин. Для заключивших контракт предусмотрены социальные льготы, гарантии и выплаты. Подробности по телефону в Сыктывкаре 32 15 88.